Сегодня занимаемся курами. Двоих забили. Студенту своему Хабаровск бабушка повезет. Что-то у курицы шишак какой-то. То ли яйцо, то ли жир. Разделаем, посмотрим. Вот такие жировые прослойки у наших заеденных курочек. Вот сколько жира, посмотрите, на ляжках. Дай сюда поближе. На ляжках сколько жира, это ужас какой-то. Как мы так кормим? Так, как прикрепить телевизор к стене? Кронштейн. Кронштейн сначала. Отмеряем. Стена у нас кирпичная. Размечаем. Где у нас кронштейн? Такой кронштейн. Объясняй. А, там у него уровень есть, да? Все серьезно. 7 раз отмерь, 1 отрежь. Отмечаем. Где будем крепить? Как это называется? Сверлить где будем? Где будем сверлить? Отмечаем, где будем сверлить. Так, теперь надо сверлить дырки. Мы сверлим так. Один сверлит, другой держит пылесос. Ты уже с котом дрался, вон все руки изодранные. Дюпелявные. Бракованные. Может, давно лежат? Нет, может, пластик? Да нет, это недавно? купил их недавно. По уровню? А, шуруповерт? Почти по уровню. Почти по уровню. Пять секунд и закрутился, да? Угу. Даже на 4, на 3 бабка кирпичной стенки. Да, это получается не несущая же у нас, да? Межкомната. А сам блок, ой, сам дом у нас и шлакоблок, ой, это пеноблоки. А эти кирпичные сделали, да? Комнату. Так, уровень нормальный. Да, я тоже посмотрела, прям по уровню. Сейчас что, телевизор уже несем? Вдвоем тяжелыми. Сейчас я сначала подготовлю телевизор. Это тоже снимать? Вот так сразу попали с первого раза. А если упадет, страшненько. Ну, вот заработала. Ничего не знаешь, уже сдаешься. Почему ты не даешь ни себе помочь, ни другим? Том, что ты начинаешь летать? Ты же понимаешь, что это не женское дело. Шляпки мои из Камбоджи, с Турции и из Казахстана. Тоже надо место думать, куда их прицепить. Так, едем на базы строительные, ну и с мебелью. Что решили себе кухню поменять. Посмотрим сейчас мебель, цены. Здесь у нас мебель тоже. Сейчас база ТМТ заедем. Турсмортранс раньше называлась, Красный Мамонт, тут тоже есть. США и Канады Владимир Бачук про угрозу высылки из Америки 300 рейсов. Вот
Вот нам под лестницу, кстати, неплохая штучка. Стеллаж не надо заказывать уже готовый. Нет, не мойка, не сушка, сюда только эта кухня, 17 800 или 900, я не знаю. Ну, это смешные цены. Ну Сейчас да. товар подорожал, уже весь Запад идет. Вот сейчас опять идет, недели через 2 будет, но уже повысили они про ВОЗ и так далее. 17 800, альха двухметровая. Нет, сюда, вот сюда надо чуть-чуть. Сливать, вот так, вот так, вот. Вот модульные можно собирать. Кухни, цены такие смешные, в принципе. Трехметровая, сколько мы посмотрели? Где-то 20 тысяч, 21, да, в другом складе. Выходит мебель полностью. Вообще ерунда. Кухонные 2 метра вообще, да? Ну, конечно, не очень, но цена такая смешная. 27. Вот типа пенал есть 5500. Коричневый. Под газовый баллон. Собирай. Тоже недорогие эти шкафчики. Собирай себе и все. Модульные. Какие хочешь. 23 900. Двухметровая. Прихожка тоже нужна. 8500. Мебельный коврик. Сколько? 55 углов. Это кресло-кровать. Кресло-кровати вот 17 900 тут. 16 700, да? Такое. Диван 26. Ковер 14. Склады. 49. Это мягкая мебель тут, да? О, диванчик 18. 18 500. Кресло 7 900 такое. Продан синий диванчик. Плоскость посередине. Интересно так, механизм. Механизм какой в кровати, ну. Как раскладушки, да? Ну, ты как ну, как бы, то, что вещи можно сложить, как бы 30 тысяч. Ну да. Еще бы убиралась в стену, раз, так, на стену, и все, да? Помните эту цену, сразу посчитаешь дома. Сколько? 2 раза. 2 раза, да, подорожало? Грубо говоря. А было, за сколько мы брали? 88, уже 165, да? Лес дорогой. Камин хотим сделать сами. Посмотрим. Здесь только эти. 55 печь-камин. Декор, да, нам надо декор. А там банные, да, штуки всякие. Для бани. Такую купить. И не обманку, а типа камин. Цена сколько? Вообще здесь 66. 200. Вот. Не обманка, а Трубу прям так. Ну, выламывать. вонять будет, наверное, когда дома топишь, Конечно. вонять будет. Вроде не надо. Так обманку камин сделать для красоты. Ковка, магазин какой-то кованые, всякие штучки. Художественной ковки. Вот, скорее всего, для обманки камина что-то тут надо посмотреть. Ну, тут конкретно такие заборы, да? Изделия. Я даже не знаю, что нам надо. На следующей неделе. Одного раза в неделю нам достаточно. А, ну, может, да, кстати. Только, может быть, повышишь что-нибудь. Ну, она же не на полу будет стоять. А, какой-то это, и вот такая штучка. Сколько стоит? 200. 2200. А, ну там вот это вот сильно здоровая, да? Смотри. Вот Ну, это. конечно, куда это.
покрасить в черный цвет, нормально. Такую я так, чтобы цены запомнить. Каминный набор. Это рядом типа ставишь для антуража так красивенько. А, Это для уборки камин. да, это вот как ты показал, может быть действительно что-то такое. А вообще вот 500 рублей, смотри, штучки такие. Но он круглый. Не знаю. Ну, смотрите, если это у вас будет как-то с огнем сочетаться. Нет, огня не будет открытого, просто будет обманка камин. А, вот же еще, смотри, сколько мне. Ну, и с таким же успехом можно и строить. 18 500. Камин, да? Строить всем нельзя, дышать не надо. Они все узкие там. Сами попали. Нет, это я знаю. Смотрите, если вы, смотрите, если вы его строите, а тут же вот тепло отсюда, тогда тепло не включит. Ну, или как-то так строить. Отдельно чек 15 900. Общее 43. Простишь, вариант просто из ДСП сделан. Ну да, с ДСП я уже посмотрела, а этот встраивается и все, да? Получается, ну такой навесной 20 700 самый дешевый. А этот вот 15. Ну этот 18 электро. Да, это там со скидочкой, потому что цвет красный, он не сильно. Не всем идет. Да, Ну не вот, всем. 15 900 я этот и смотрела. Тепло, он вот как бы такой вниз направление идет. Что-то есть, что ли? Я не чувствую вообще. Если он, Вообще ну, ничего. Если он потеряется, кнопочки все есть на Ага. самом очаге.